Смерть у меня. Поясницу ловит. Он страшный. Я тебя не знаю. Уходи. Вот как так жить, ведьмак? Отцепись, лодырь. Ты чародей? Видел тот пустой корабль? Да. Старая сукубика. Никто не знает, волю откуда он там взялся и кому принадлежит. Вечный огонь с тобой. А? Ой. Это все, что ты можешь сказать? Ничто не причиняет. Хороший день для торговых дел. Добрый день. Кроны сами из кошелька выскакивают. Покажи, что там у тебя. Бывай. В жизни надо рисковать, а то все просрет. Как? Ничего еще. А ты всегда носишь такие штаны в обтяжку? Сегодня почтовый корабль не пришел. Не пришел, наверное, никто. Есть охота? Это для меня большая честь. Ну так так. Пустить тебя. Погода в последнее время хорошая. Есть охота? Последний раз. О, вернулся. Деньги есть? Я раздобуду. Никуда не денешься. Потому как за даром я даже в корыте жопу мочить не стану. Ах ты, на нелюдя похож. Мечи. И сик своих за стенами. Мастер, не помог бы ты добрым людям? Нам как раз на кружечку не хватает. Мы как-никак коллеги. Вы же мастер-ведьмак, а мы оба мясники. Вы рубите, и мы рубим. Только ведьмакам платят больше. Им ведь и целые деревни скидываются. И богачи грошей не жалеют. Что-то мне попадались злые богачи и неправильные деревни. Ну, не заставляй себя упрашивать. Я вам лучше помогу, если ничего не дам. Но, мастер, вы был... Тише ты. Еще... Сойдите с дороги. А вот не сойдем. Я сойду. А мне никто. Я... Хватит, мастер. Идите по домам, и чтобы... Оставь в покое бедных людей. Ну так так. Золотуха. Ведьмак? О! Не вполне. Не какой-то, а замори. Да у тебя... Ну да. Только...
Затея бит... А золоте? Да, так и с... С тобой сила вечного огня. Ура! Хватит меня! Я говорю, что этот город сам себя пожирает. Что ты несешь, брат? Эй, приятель! Ну, пожалуйста, еще один страшило. Фу. Кажется, дождь собирается. Легко будет отыскать мага в этом муравье. Добро пожаловать в мою мастер... Покажи мне. Будь здоров. Очередной прибыл. О, не беспокойся. О, королевское величество на очищение нанесло. Достаточно. А? Простите, что? Эх,